Давайте решать проблемы конструктивно, без скандалов, как цивилизованные люди. Я предлагаю, я остаюсь с Сергеем, а вы там сами как хотите. Кто с кем? Так, так, стоп, я не согласна. Что значит кто с кем? Я хочу остаться с Жаном, он купил только что новый Lexus, да и вообще мы билеты в США уже взяли. А меня вы оставляете, получается, с этим лысым красавчиком в съемном доме? Нет, я лучше к своему пушистому зайчику домой. Так, стоп-стоп. Давайте тогда решать по-другому. Я стою с Сергеем. Эти двое любителей животных вместе. А Ину мы отправим откурять этого квартиранта. Ничего не Вещала, вроде бы, а теперь не понимаю, быть или не быть. Почему не совпадает в чем секрет? То тебя уже нету, то меня еще нет. Я сегодня словно меч... просил говорить откровенно Тебе поверил, но это было, видимо, зря Не надо выдумывать факты, сто хватит Твои клятвы были напрасными С ними маски выхода один Но слух о том, что ушел другой Так, ну все, хватит. Вика, принеси вина. Мы сейчас все решим. Все, что мы могли, выжили. Девочки, у меня есть вариант поинтересней. Только мне нужна будет ваша помощь. Пойдемте, я вам сейчас все покажу. Выбирай Сергея. А <laughs> вы там сами разбирайте. <смех> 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 Да не смотрите в пустыню! А мы молчим? Мы вообще молчим, мы с Романом так в дураке Наша роль Ладно, это будет... Подожди. А тогда мы будем немножко сзади. Они, да, немножко сзади получается.